Чего, блядь? 18 миллионов. За 3 дня. Это вот прямо сейчас стрельнул чувак, стрельнул какой-то канал с чайниками, блядь. Внимание сюда. 364 тысячи просмотров. Всю основную массу подписчиков ему принес этот ролик. Значит, в момент его публикации это был просто канал, на котором были считанные тысячи подписчиков. Начинающий канал просто на изи, просто жесть. Этот канал выложил видео, где красит чайник, где рисует кривые чайники.